Рожденного царя. Ты, младенец, наречешься сыном Всевышнего. Я не могу этого постигнуть, но на имя твое будут уповать народы. Благодарю вас. Мы рады вашему приходу. Да будет благословенно имя его. Благодарю вас, благородные старцы. Ваши поклонения и ваши слова волнуют мое сердце. Мне многое непонятно. Но я привыкла с юности смиряться перед Богом. Я поклоняюсь тебе, посланный Богом царь. Моя вера дала мне, старику, силы, чтобы преклонить у ног твоих седую голову и отдать тебе мое сердце. Приношу в дар тебе золото и поклоняюсь тебе. Всю мою жизнь я искал вечного. Об этом я молился Создателю. Сейчас Он ответил мне. Мои глаза видят Царя Вечности. Поклоняюсь тебе и отдаю тебе мою жизнь. Приношу в дар тебе ладу. Царственный сын, через жизнь я пронес верность Создателю. Моя седая голова не склонялась пред кумирами. Я сохранил мой поклон тебе. Приношу тебе в дар смирно. Невозможно говорить об этом, ибо нет слов выразить то, что было. Закончим же путь в молчании. О, братья, прежде чем возвращаться каждый в свою страну, мы должны зайти в Иерусалим. Нас просил об этом царь Ирод. О да, он тоже хотел поклониться младенцу. Надо помочь ему испытать то же счастье, которое несем в наших сердцах. Пойдемте же в Иерусалим. Отныне к Ироду волхвы не возвращайтесь больше вы, исполнен злобы и коварства, страшась за власть твою и царство, за мысль в тайне он хотел убить спасителя людей.
О, жестокий и коварный царь, убить спасителя мира? Что на землю грешную пришел.